Всем добрейшего дня, я в Иерусалиме, и раз я около стен старого города, то я хочу дойти до Явских ворот, которые сейчас закрыты. Я не могу пропустить такое мероприятие и не показать вам тоже. Да, Явские ворота закрыты, но попасть в старый город можно. При въезде в старый город вот проверяют в машине документы. Если ты заходишь пешком, скорее всего, документы не проверяют. Я не заходила, не проверяла, не знаю. Я чисто пошла посмотреть на закрытые ворота и пошла в сторону остановки, потому что мне нужно было добираться дальше в мой город. Людей в городе мало, но это стало уже в последнее время настолько привычно, что не бросается в глаза. Также вот что-то ремонтируется, строится, жизнь тихо, но продолжается.